Не передумал, значит? Да, завтра уже тренировка. Эй, Рок, я тут связями обзавелся. Могу деньжат на прогнозах срубить. Пожалуйста, действуй. Спасибо, Рок. Не за что. Пока. Не волнуешься из-за схватки? Поджилки трясутся. Незаметно. Скрывает всех. Значит, не нужно выступать? Не, я считаю, нужно. Ты знаешь, мне нелегко с тобой жилось. Я всегда был твоей жалкой тенью. И уж теперь-то я точно навсегда ее останусь. Нет, не обязательно. Точно останусь. Тебе тоже есть чем гордиться. Фамилией, что ли? Из-за нее я получил хорошую работу. Со мной водили компанию только из-за моей фамилии. Едва я сам начал что-то делать, начал зарабатывать уважение к себе, своим трудом, и тут на тебе. Я очень прошу, хотя бы ради меня, отказаться, потому что все это плохо кончится и для тебя, и для меня тоже. Так я тебе мешаю? Да, если хочешь. Нет, этого мне совсем не хочется. Знаю я, что ты не нарочно, что просто как бы так получается. Тебе все равно, что скажут люди. Тебе наплевать, что все вокруг будут над тобой смеяться, а заодно и надо мной тоже. Так можно? Можно, да? Ты не поверишь. Но ты умещался вот здесь. Я подымал тебя и говорил твоей матери: наш малыш лучше всех. Он вырастет самым лучшим парнем на свете. И ты рос таким замечательным. Здорово было. Каждый день был счастьем для нас. Но пришла пора стать самостоятельным. Выйти в люди, и ты вышел. Но где-то по ходу дела изменился. Перестал быть собой. И ты позволил другим тыкать в тебя пальцем и говорить: ты ни на что не годен. А пришлось трудно. Ты стал искать виноватых в этом. И нашел мою тень. Я скажу то, что для тебя не новость. Мир не такой уж солнечный и приветливый. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинет с такой силой тебя, что больше уже не встанешь. Ни ты, ни я, никто на свете не бьет так сильно, как жизнь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар, как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если с испугу не свернешь. Только так побеждают! Если знаешь, чего ты стоишь, иди и бери свое, но будь готов удары держать, а не плакаться и говорить: я ничего не добился из-за него, из-за нее, из-за кого-то. Так делают трусы, а ты не трус. Быть этого не может. Я всегда буду тебя любить. Что бы ни случилось, ты мой сын, плоть от плоти. Самое дорогое, что у меня есть. Но пока ты не поверишь в себя, жизни не будет. Не забывай навещать мать.